Ничего. А, остановитесь, руки вверх. Что? Документы на машину и водительское удостоверение. Так. Сейчас я тебе покажу. Сейчас ты у меня кости попляшешь. Сейчас, подожди, макароны. Что, Илья? Иди сюда, игра. Ну подожди, сейчас я макароны солью. Ты же сами. Так, мы с тобой будем чай пить? Да. Сейчас нальем чая с тобой. Я хочу чая. Хорошо. Это можно понюхать, Маша? Она не нюхает. Ты хочешь, тебе кусочек отрежу? Да. Хорошо, сейчас отрежу. Бери макароны, рассасывай. Попробуй.
Я сейчас сахара этого, отсюда рассахаривай, сейчас чай наведу. Ты будешь чай пить? Угу. Потом вот эти помоешь свою тарелку и вот эти вот в чем варилось. Сахи. Вон. Илья, бери Там руки. Майя. Я там Майя. Да отстань Рассахаривай. ты. Мне чай нужен. Там Сахар. Майя. Все, на. Папа, я хочу попробовать. Сахар хочешь попробовать? На ложке попробуй, вон ложки. В ложке, ручку, папа, бери ручку. Тебе в рот хочешь? Да. Давай я. Тебе мармеладик дать один? Что? Мармеладку. Да. У нас есть мармеладка. Есть. Мармеладки вот. Где мармеладка? Как? Где мармеладка? Так. Мне еще лимончик надо. Так, вечерком можно будет картошки, можно курочки просто поесть. Так, ладно.
посмотреть, да, дать? Надо сейчас поставить его на зарядку. Пускай заряжается.